Привет всем, меня зовут Киви. Сегодня, кстати, извиняюсь за посторонние звуки, так как у меня работает телевизор, пусть я потеряла. Давайте начнем. Вот у меня есть куколка. Ну, я ее открыла, немножко она грязная, это не обращать внимания. Итак, сегодня мы с вами будем делать платье из подружки потеряла. То есть я нашла вот такой бантик. Вот, но он, видите, отломался от резиночки и получился такой цветочек. Дальше такая штучка, это осталось от воды. Вот. Ну и последнее, что у меня осталось, вот такой цветочек. Ну, еще я нашла вот такую сережку. Да. Конечно, сшивать я сейчас с вами не буду, это в следующем видео, возможно. Так, вот кукла. Вот. Она сейчас голая. Вот, смотрите. Я предлагаю сделать вот так вот. Вот, получается вот так вот. Вот такой вот платье у нас получается красивое. Вот это придумала я. Именно если кто-то захочет взять идею, то пусть берет, но именно идею. Само платье, пожалуйста, не берите, так как я его придумала сама. Вообще, скоро будет проект. У меня на канале будет проект. Дизайнеры. Также я там видео ссылку на мою группу ВКонтакте. Вот, вступайте в нее, и там будет конкурс. Конкурс именно на помощников, на администраторов, так как я некоторых администраторов своей группы удаляю, так как они не делают специальные требования для администраторов. Итак, вот от воды мы вот так. Ну или как-то вот так. Можно сделать очень красиво. Вот. Ну и сережка, конечно же, осталась. Сережку мы вставляем в одно ухо. Знаете, как перья носят? Такой сережка перья. Вот. Вот так. Да, оно лохматое, не обращайте внимания, просто я сейчас очень много пробовала всего. Ну и цветочек, конечно же. Цветочек можно куда-то воткнуть. Вот. Ну так, это было все. Прощайте, друзья. Скоро будет еще одно видео про конкурс в моей группе.